каждого ребенка есть мечта. А у мальчиков она особенная. Почти каждый из них мечтает связать свою жизнь с автомобилями. И почти все мечты маленьких мальчиков сбываются здесь. Кемеровский профессионально-технический техникум. Кузница автомехаников. В начале 2020 года в техникуме начались ремонтные работы по модернизации 5 мастерских. Кемеровский профессионально-технический техникум стал победителем конкурсного отбора на создание в 2020 году мастерских, оснащенных современным оборудованием в рамках реализации мероприятий «Государственная поддержка профессиональных образовательных организаций» в целях обеспечения соответствия их материально-технической базы современным требованиям Государственной программы Российской Федерации развития образования. Открытию современных мастерских и получению гранта на их создание предшествовала большая работа в направлении подготовки чемпионов WorldSkills. Студенты Кемеровского профессионально-технического техникума не раз становились обладателями высших наград на чемпионатах профессионального мастерства регионального и федерального уровней. Мастерская по компетенции обслуживания грузовой техники. Мастерская по компетенции обслуживания тяжелой техники. Мастерская по компетенции кузовной ремонт. Мастерская по компетенции ремонт и обслуживание легковых автомобилей. Мастерская по компетенции экспедирование грузов. В техникуме созданы все условия для обучения студентов с ограниченными возможностями здоровья. Мастерские техникума созданы для практического обучения студентов, проведения демонстрационного экзамена, а также для стажировок педагогов и тренировочных сборов участников различных конкурсов профессионального мастерства по направлению обслуживания транспорта и логистики. У нас получилось, получится и у тебя.